Вы купили камин. Что делать? Как им пользоваться? Для начала, раз в неделю, так или иначе, камин нужно чистить от золы. Ее скапливается определенное количество. Для того, чтобы почистить камин от золы, нужно использовать совок для того, чтобы выгребать эту золу. Нужно использовать ведро, в которое ее нужно собирать. И щетку, чтобы убирать остатки золы. Это сделать достаточно легко. Можно сделать в чистой одежде и не запачкаться, если иметь определенный навык и приноровиться. Если вы используете пылесос, то это максимально легко. А для того, чтобы узнать больше, переходите на наш канал.